хулиган, и там и сталагиги, и носять бархлете римам. Я хочу, как газанта хулиган, пить о видно, быть мощным абсолютно. Еліді села Сабініну балі придошуся. Стоп, гурдит, ныжа. Да он нашует! Здоровье, малышка, черемша! Кто это там может быть? Вам посылка из Диверни Подомиркива. Спасибо большое! Ого, это же Боба Жир! Ой, что-то болит у Воты! Кто снял ей бабу-жир? Вальдемар, пидор! А я пидор. Кто это у нас тут матерей? Девочка, можно конфетку? Нет, нельзя, пошел отсюда! Вальдемар, там мне девочка не продает конфетку! Ну все, сейчас поедешь на свай. Нет, пожалуйста, не хочу я на свадьбу! Нет, нужна, ты не продаешь моему младшему брату конфетку. Хватит играть в свой Xbox! Ну все, папа, ты едешь на свой! Але, это ЦК? Забирайте нашего папу на свой. Мы идем в магазин за чипами. Вот они, пси-лавава.